Доброго времени суток. Благодарю вас за то, что зашли на мой канал. Здесь транспортная развязка. Не знаю, где. Название. Здесь торговый центр «Море», который не так давно построен. Но уже одно из любимых мест в городе Владивостоке. Так вот добираться по виадуку можно, смотря с какой стороны. Во Владивостоке. Так сейчас все выглядит. Травка такая растет, зелененькая. Уже с утра пораньше работают. Убирают там косят траву. У нас уже осень. Ходим, одеты в верхнюю одежду. Домой приходит центр «Море». Современный, красивый, кто еще не был, заходите. Скоро, кстати, будет новая транспортная развязка. Строится это в районе Зеленого угла, Зеленого бульвара. Весной собираются ее строить, чтобы соединяла в районе Патрокла. Что здесь у нас все развивается, город строится. Также на второй речке тоже будет транспортная развязка новая. Немножко отложили время ее строительства. Здесь красота. Виадук для безопасности. Подземный переход там подальше. Здесь по виадуку спускаемся. Торговый центр с 10 работает и до 9 вечера. Все можно здесь приобрести для дома, для семьи. Красивые входы. Замечательная погода. Ожидается 18 октября снег первый и похолодание на градуса 8. Так что ловим последние дни осени теплой. Здесь всегда так. Зима есть со снегом, гололедом. Еще ходим низко.
торговый центр море.